В гости к волкам. Какой слон? Где слон? Там слон, да. А тут кто? А тут кто у нас? Хозяин. Прикольно, как будто он в старину где-то вдали. Это дом Красной Шапочки. Нет, это дом бабушки. Сюда приходил волк, чтобы съесть бабушку. Вот он ее съел и лежит там на улице. А мы дровосеки пришли, чтобы спасти бабушку. Дай, бери коляску, дровосек. Волк играется. Ой. Теперь стадо будет выйти. Коллекция рогов. Видите, сзади. Маленькие рожки. Кстати, как смотрится? Нормально так? С такими рогами. Папа! А там ты будешь лось. Папа! Можно сфоткать. Для Майка тоже подходящие. Видите, там олень с большими рогами. Рассуждение моей Кристины. Что-то неудобно с такими рогами ходить. Как он куда-то заходит? Как он в супермаркет заходит за продуктами с рогами? Или в лифт? А как он в туалет заходит? Да? Очень неудобно. Такие а неудобно. Еще равновесие на голове. Идешь, а голова такая бум-бум. И даже спишь, и никогда голову не можешь положить. Да. Когда спишь, голову не можешь положить. Элик, смотри сюда, покажи мне все. Så det är faktiskt ett främragande försvarsvapen. Lanakonen brukar det både mot varandra och mot fiender som mänskar och rymar. Men rymar synes lanakonkött är gott. Så litt oppkast i ansiktet är inte nog till att avskräcka. Om vintern har lanakoer en ordentlig tykk pels. Den gör att de kan overleve i kalde fjellområder. Här i Givskuddsol ender det att de går ut i sjøen for å føle seg ned hvis det er rundt om sommer. Lanakonen til blå fjellene. Я тоже иду кушать! Мам-мам-мам-мам! Стоунгинг – много меньше, чем både струсен и лемен. Ингена он кан фри. И по тем моден ligner de alle fuglers forfedre. Dinosaurene. Man mener nemlig at fjær opprinnelig ikke er utviklet til å fly med. Tror vi er i min som beskyttelse mot kulden. Og sikkert også til å vise seg for det andre kjønner. Hos mange fugler er det hunden som ruger på eggene, men slik er det ikke hos nandur. Her er det hunden som ruger, og det kan ta opp til 40 dager. Det er også han som passer på alle kyllingene. Hunden legger eggene, og så er det hannen som tar seg av resten. Her i Givskuddsol legger hannene helt stille på bakken, og ligner nesten steiner når de ruger. Når kyllingene er klekket ut, løper de rundt sammen, og hannene hjelper hverandre med å holde øye med ungeskokken. Hvis dere har fått øye på noen forvokste marsvin, så er det flodsvin, verdens største grader. De kalles også for flodsvin, fordi de lever ved elver og innsjøer. Flodsvinen er god til å svømme og dykke, og det gjemmer seg i vannet hvis det er fare på ferde. For eksempel hvis det er mennesker eller jaguarer i nærheten. Prøv å legge merke til øynene, ørene og nesebordene. De sitter høyt på hodet,
slik at fjordsvømmen kan ligge i vannoverflaten og holde øye med hva som skjer. Det bare en liten ulempe med å gjemme seg i vannet. Noen av fintene gjemmer seg også der. Både de store anekondeslammene og de små krokodilene, som heter karmaner, lever i vannet. Fjordsvømmen bruker disse vannet til andre ting. De parer seg i vannet, og så bruker de vannet som toalett. Antagelig for å fjerne sin egen lukt, slik at det vanskeligere for rovdyrene å finne dem. Маленький. Элик, тебе нравится? Ой, какой. Вот такой. Идет на дорогу. Så den mest største av alle hjortedyr. Det nemlig bare elgen. А, себе. Давай молоко сюда. Давай. På indiansk. Skjønner dere hvorfor den heter det? Det lyse området ved halen kalles speilet. Hjorter har ikke hår, slik som for eksempel bisonoksen har. Hanne har derimot gevir. Den store forskjellen at et gevir ikke en del av kraniet. I stedet vokser det ut hver vår, og felles om høsten. Geviret kan vokse så raskt, fordi det hele tiden blir forsynt med næring fra det ytterste hudlaget, som kalles bast. Når geviret helt utvokst, dør... Вот это лемуры. А знаете, на кого похожи лемуры? Смотрите. Смотрите, на кого похожи лемуры. Вот. Не находите, что расцветка Хозе и лемуров, они одинаковые? Оп. Хозе. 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 Смотри, у тебя полоски, да? У тебя и у них тоже. Смотри, они тоже в такой кофте, как у тебя, да? Да, Хозе? Элик, что ты там увидел? Ляза. Что ты там увидел? Туда посмотри, да? Ну давай посмотрим. Ты хочешь тигра посмотреть? Ты тигра хочешь увидеть? Вот человек. Вот человек, который хочет увидеть тигра. Позвольте, ты тигра или слона хочешь увидеть? Тигр. Тигр. Вон слоны. Смотрите, какое сделали ров для них, чтобы они не выбегали. Настоящий слон Хозе, да. Элик, что там? Ты показываешь маме, что ты увидел, да? Карапуз! Мини-бегемот. А может, это не бегемот? Не бегемот. Хозе, скажи, бегемот. Мини-мот. Молодец, Хозе. Большой дядя горил. Ну как у тебя впечатление от горил? Понравились? Даника, от тебя? А что ты, Даня, кушаешь такое? То же самое, что горилла кушала, да? Нет. Нет? Печенька? Шоколада. Шоколада, да? Да. Конечно, на самом деле они удивительные животные. Что там, обезьяна? Где? О-о-о.
Ну все, идут гости к нам. Надя, подойди ближе. Мне не боится. Страшно? Испугался мальчик. Все, закончились разборки обезьян. Наверное. Давай, как обезьянка в носике поковыряется. На него какнули. Не знаю как, но у него на голове он какашка. Элик, ты что? Тебя покакали, да? Обезьянки или кто? Птица. Да, Элик. Попали в деревню индейцев. Самый главный талисман индейцев — вот эта голова. Голова-головушка. Это что за животное? Что, если она голодная, да? А сейчас мы покажем вам домик индейцев. Вот они тут живут. Зайдем посмотрим, как живут индейцы. Давайте, давайте, заходите. О! Ну, как бы, нормальный дом. Дом как дом. Можно жить. В принципе, поставить где-нибудь во дворе и жить. Привет, Элик. Привет, маленький Чингачгук. Двойная палатка. Чингачгук? У-у. Ого, нашли себе ночевку. Ну да. Можем разжигать костер. Осталось снять скальпы. С белых. Ой, мы же белые, извините. Давайте снимем скальп с этого белого. Ю-ху! Ладно, возвращаем тебя назад. Ну, индейцы снимали скальпы со всех. Вот там, вот настоящий индейец. Он похож точно. Вот, косичка. А, это индейка, да. Не выкусай, мама. Кушать? Что ты будешь кушать? Слона? Нет. Верблюда? Нет. Льва? Обезьяну? А что ты будешь кушать? Макаку? Нет. За, что ты будешь кушать?
кусать. Next. No way. Где ты, Мадани? Папа, это наш папа. Да. Динозавр. Не пугай, не пугай, не пугай, Даня. О, да ладно, он увидел Даника. Какой маленький забор. Невероятно, какой он большой, да? Ох, нереально, он как живой. Что он скушал на обед? Даника, наверное. Мою бумажку. Чего с Даник? Тебя укусил этот динозавр? Да, он стукнулся. Даник хотел сфоткаться и что было? И напоролся на этот зуб. Ну, конечно. А представляешь, по-настоящему, как бы он, как он кусается? Огромный крокодил. Ященка. Ладно, Ася, вылазь. Смотрите, куда мы попали, что за знаки, львы на дороге. О, ужас. Вот, да, не такие знаки на дороге, да, Кристина? Да.
открылись ворота, и нас пускают в такой вот коридор, этот коридор заполняется машинами, и сзади ворота закрываются. Сзади ворота закрываются, и здесь спереди опять открываются ворота, чтобы его не выбежали. То есть такая техника безопасности здесь нормальна. Прям как в фильме Jurassic World. Будем смотреть на живых львов. Поехали к львам. Вот наши львы. Посмотрите, да? Как они там лежат, отдыхают. Мы совсем близко. Нас защищает только стекло нашей машины. Вон еще там. Там далеко, да. Какой-то тихий час. Ну. Что? Едем дальше? Поехали, да? По сигналу такой бип! Да, конечно, сейчас нас выгонят отсюда. И там валяется просто. О, там один лев и четыре девочек. Каких у тебя процентов нет? Лев. Диана тоже будет. Здрасте, львята. О, Кристина сфоткала льва. Да? Да. Давай, а я... Вот так вот примерно выглядит наша сафари. Видите, да, вот там львы. Вместо того, чтобы на них смотреть, смотришь вот через такое маленькое окошко. Стоп, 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 стоп. Давай, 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 давай. Здравствуйте, друзья. Ну все, приехали. Ну, наступай нам дорогу. Пока. Ну, постучи. Увидел. Ну. Пошел, пошел гулять. Пошла, пошла гулять. Элик, лев. Из-за кустов выезжает гонщик Формулы-1. Вот он, Розея. Как ты быстро едешь, Розея. Ну что такое случилось? Я тоже не могу сказать. Предыстория, да, Даник нашел 100 крон. Уже распланировала, как их потратить. Оказалось, что мама ему купила очки, которые он потерял за 40 крон. И причем он на следующий день потерял. И теперь он... А когда ты потом отдашь? Когда? Когда в следующий раз найдешь. Ну долги же прежде всего, Даник. Нет,
что? Ну что это тогда, что только себе? Себе купишь? Да, если... А так ты маме не сделаешь приятное, когда ты отдашь 40 крон, которые я должен? Это то же самое, чтобы ты ей что-то купил. Даже 40 крон, это будет, она очень будет довольна. А хузые кейси? Ну, а что хузые кейси? Не жалко. Жалко? Тебе маму не жалко? Кого тебе жальче, хузейку, Эсю или маму? Скажи. Что? Ну вот, видишь как? И мама. Я не могу в следующий раз. Не, ну мы, когда мы приедем на Вегин, мы будем зарабатывать. Если у меня получится. А если не будет зарабатывать? А если... Нет, я буду зарабатывать. Я обещаю. Ну, мама, что? Я буду работать, я обещаю. Вот, отдай сейчас маме деньги и потом работай. Мама, мы сегодня собрали, это мы тебе будем один раз в жизни здесь. Ты что? А, дядик, дядик. А чем ты думал, когда очки ты сняла? О чем я должен был думать?